Чомусь радісно сьогодні, сегодня, что тут звон ингомин где-то. Всем скажу, бо я это знаю, свято це. Христос, Христос воскрес. Сьогодні свято, дивне чудо! Христос Воскрес! Ми чуємо всюди. Радіють всі Господні діти, Він серед нас, як не радіти, і ми вас хочемо привітати ще раз і ще раз всім сказати. Сьогодні, чудо і чудес, радіти всі, Христос Воскрес! Ісус, сильніший за усіх! Він переміг і зло, і гріх. Йому щиро помолюся, з ним, з ним я нічого не боюся. Нам Господь багато дав, сина Він свого віддав, і ми тому спасіння маємо. За це його сім величаєм дивне свято Воскресіння, хай зійде благословіння, радість Хай наповнить вас, наш Бог живий, Він серед нас. Хваліть Господа з небес, хваліть Його в висотах дальних, Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, він Бог реальний. Всі ангели Його хвалять, все воїнство святе небесне. Він дав надію вічно жити нам Царстві Божому чудеснім. Хваліте Бога від землі, вогонь і град, і сніг, і вітер. Хваліть Його усі живі, омить викуплені діти. Хай хвалить всесвіт ваш Творця, бо він сказав і сотворилось, Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце ваше звеселилось. Хваліть в думках, хваліть в тілах царі земні та всі народи. В своїх молитвах і ділах на вас чекає нагорода. Хваліте Господа з небес за те, що терпить, любить, чує. Хваліте, Бога Він воскрес, йому співайте, Алілуя. <плес> Найсвітліший цей день у житті наповняється серце наснагою, хто важко мирав на хресті, вже воскрес і сьогодні зі мною. Воскресіння Христа це життя, друже, нове, це життя лише Ісусі Христі, ти спіши, не водайся, за Христом іди, старайся, хоч в дорозі нелегко йти. Воскресіння Христа це любов і страждання, милосердя і прощення наших гріхів. Воскресіння Христа це свобода, це воля, це і радість спасених у Дусі Святім. Тож радійте, брати мої, любі і сестри, нас Христос відродив до нового життя, Він воскрес і прийде Він знову у славі. Будьмо вірні йому, ми завжди до кінця. До Тебе воскресли, здіймаємо руки і просим в молитвах, зійди на наш край, прийди до сердець, що в тенетах розпуки, повій Святим Духом і щастя нам дай, Як учням зневіреним кожній людині, новину чудову у дім принеси. Дай віру, надію і в день Воскресіння, святі почуття у душі воскреси, дай сілення хворим. Розбитим надію, в камінних серцях спалахне, хай вогонь, і небесне проміння нам душі зігріє, теплом на голгофі пробитих долонь. Твоє воскресіння і нашим хай буде, щоб ж мертва на смерть не намарне була, щоб дихало легко та радісно груди, і спрагла земля. Від дощів ожила, до тебе, Воскреслий, здіймаємо руки і просимо щиро сілити наш край, уже над країною падають круки, о Боже, прости нам і щастя подай. The И новое небо и новую землю, Ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, И моря уже нет. И я, я видел до город Иерусалим, но сходящий от Бога с неба, Приготовленный, как невеста, Украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос неба, Говорящий, все Скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними, они будут Его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло. И сказал, сидящий на престоле, ⁇ Се творю все новое ⁇ Сможем ли мы забыть все? Мария, сможешь ли ты забыть крест? Сможешь ли ты не вспоминать тот день, когда твой сын страдал, И страдал, И страдал, И страдал, Тот день, когда он страдал, умирал, А ты лишь могла сквозь слезы смотреть на все это. О, ты бы с радостью за каждую каплю его крови отдала бы всю себя. Только бы все было хорошо с Твоим чадом, но нет, Он занял Твое место, за Тебя проливалась Его кровь. Сможешь ли ты забыть все это, даже пережив радость в утро воскресения Христа, после всей славы небес, после того, как ты увидела Иисуса на белом троне, забудешь ли? Иоанн, а ты? Забыл ли ты крест после видения откровения Господнего, Увидев Сына Божьего во славе, Узнав, что было и что будет дальше? Сможешь ли ты когда-нибудь забыть Тот день, когда твой учитель истекал кровью от побоев, Забудешь ли Голгофу и крест там? Ты, единственный из апостолов, видевший, Как совершалось твое спасение, Сможешь ли ты когда-нибудь забыть увиденное? Забудешь ли ты, безымянный разбойник, умиравший рядом с Иисусом на кресте, и там же Им спасен. Ты видел эту кровь, которой была куплена Твое спасение, Ты видел крест Господа Твоего с креста. Забудешь ли ты это когда-нибудь? Нежданной и незаслуженной радости небес, подаренной тебе Иисусом. Будешь ли ты вспоминать тот день? Небеса, а вы, когда этот мир сгинет, как последний весенний снег, забудете ли вы небеса тот день? Миллионы ангелов с обнаженными мечами готовы по первому же зову Сына Божьего превратить всех его мучителей в прах. Вы, существа любящие Его и служившие Ему от начала дней. Не разрывалось ли ваше сердце от понимания того, что Он не будет звать на помощь? Сможете ли вы забыть все? Отец, Бог, которого я могу благодаря кресту называть Отцом, забудешь ли ты? Что будет значить для тебя крест всю вечность? Святой Бог, познавший страдания и боль потери своего сына, забудешь ли ты, Отче, тот день? Господь, Иисус, могу ли я тебя спрашивать об этом? Ты, возлюбивший меня до смерти крестный, отдавший свою жизнь за мое спасение, умерший так страшно, как никогда уже не умру я, что для тебя крест, когда ты восседаешь на белом престоле, одесну отца? Забудешь ли ты? Забуду ли я? Нет, не забуду. Все, чем я живу, это мысль о том, что мне уже не умереть, потому что ты это сделал для меня. Твоими ранами я теперь и надежду, в твоей крови моя вечная жизнь. У Голгофского креста берет свое начало река благодати, из которой я пью воду жизни. Твой крест и твои страдания — начало моей вечной жизни. Твое воскресение — вечное празднование твоей победы, вечная память тому, что ты, Господи, сделал для всех нас. я новое небо и новую землю, Ибо прежнее небо и прежняя земля миновали, И моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим, Новый, сходящий от Бога с неба, Приготовленный, как невеста, Украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос неба, Говорящий, все скиния боя с человеками, и он будет обитать с ними. Он будет его, они будут его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу сочей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни уже не будет, ибо прежнее прошло, и сказал сидящий на престоле, Все творю все новое. e